Картина «Попутный ветер». Да, вы не могли ее видеть на наших прямых эфирах, но вы ее могли увидеть на странице ВКонтакте у Алексея. Ребят, вот такой интересный атмосферный заказ мне поступил. Размер довольно-таки большой, 120 на 90. Интересный опыт. Всегда любил большие корабли, фрегаты. Ну, заодно и море подтянул. Ну, то есть вот прозрачность волны, эти все интересные переходы постарался показать. Переходите на страницу ВКонтакте Алексея, ссылочка под этим видео в описании, и смотрите эти и другие картины, которые Алексей выполнил на заказ.